Я вітаю вас на парламентському телеканалі. Рада це програма. Точка зору у найближчі хвилини. Ми поговоримо про придунайський регіон, про те, чим і як живуть там люди. Гість програми, Юрій Крук, народний депутат України, Вітаю вас, Юрій Борисовичу. Добрий Юрій Борисовичу придинацький регіон це фактично південно-західна частина Одеської області. Завжди так, і депутати говорили, і експерти, що невикористаний економічний потенціал. Говорять про великі можливості, що насправді там відбувається. Чому лише ми обмежуємося тим, що говоримо, що десь колись там щось в майбутньому має, має статися. Чему не говорим уже сейчас, уже сегодня, в эту годину в эту хвилину про те что туда могут прийти инвесторы? Ну, к великому сожалению, так сложилось, что последние 5-6 лет на этот регион действительно уделяли очень и очень мало внимания. Значит, это не просто благодатный край, это не просто большой экономический потенциал Украины, не только Одесской области. Это действительно э, тот край, на который э, надо было обратить самое серьезное внимание. И э, президент Украины на это действительно обратил внимание. Еще в, тысячу, еще в э, 2004 году, когда Виктор Федорович был премьер-министром Украины, тогда уже была подготовлена постанова Кабинета министров о э, развитии Придунайского региона. В этой постанове было очень много серьезных мероприятий, э, очень много позиций государственной поддержки для того, чтобы этот экономический потенциал э, заработал и давал в несколько раз больший экономический потенциал для всей страны. А чему не запротивал? Ну, э, так сложились политические ситуации, так сложилось, э, ну, будем говорить, были, видимо более важные какие-то проблемы. Но э, э, я не хотел бы сейчас э, сравнивать. Я э, в этом э, предунайском регионе был, э, это Измаил, Рени, э, Болград, э, Килия. Я был э, 12 лет, три созова подряд народным депутатом мажоритарщика. Можно его снова повернуть, потому что сейчас пропорционно мажоритарная тут, систему. как говорится, жизнь покажет. Поэтому последние шесть лет меня практически там не было. Этот регион отдали другому. Ну, были партийные списки, отдали другому народному депутату. Ну, видимо, не знаю, может быть, не слишком он развернулся в этом вопросе, но практически за эти 5-6 лет почти ничего сделано не было. Несмотря на то, что постанова кабинета министров была, о которой я уже сказал. В принципе, за эти годы, которые предшествовали, было сделано очень многое. Было сделано... Ну, проблемы региона, как у нас во многих регионах, это автомобильные дороги, трассы. Через этот регион проходит 9-й международный транспортный коридор. И уже сегодня есть постанова о строительстве дороги Одесса-Рени. Это все то, что проходит через Придунайский регион І дорога це буде. Юрій вресу до речі в цьому контексті от та, останні п'ять років Україна ж готувалася вже успішно провела євро 2012 і всі зусилля, зокрема і автомобільне сполучення, були спрямовані на те, щоб розбудувати дороги. Ви сказали про те, що вже є проект. Чи можна використати досвід то євро до підготовки і проведення євро 2012 на территории уже Приднестровского региона. Досвид ты можно, а вот, денег, а вот денег не хватало. Поэтому сейчас 2012 уже, как говорится, прошло и есть абсолютно все возможности, есть все договоренности и я сделал э, несколько депутатских э, запросов по этому поводу. Я начал работать над этим вопросом, над вопросом дороги еще в прошлом году когда формировался бюджет 2012 года. Поэтому э, дороги, те, которые сегодня уже начали делать, это все последствия того, что мы приняли бюджет по финансированию на строительство этих дорог. Да, 2012 немножко нас отодвинуло в сторону, потому что это не было основной магистрали, связанной с 2012. Но дорога, например, из Майларини, она обязательно будет. Дорога Одесса-Рени, это около 300 километров, 260 километров, она обязательно будет. Дорогу Измаил-Рени уже начали делать. И самое главное, что объездная дорога вокруг Рени тоже запланирована, и тоже э, начало строительства в этом году, и на следующий год она должна быть закончена. Это все я говорю о тех планах, которые есть. Дороги нужно делать, как может быть и в других регионах. Проблема э, номер э, один у нас была порты. Здесь три крупнейших морских порта: это Измаильский, Ренийский и Усть-Дунайский. К великому сожалению, нормативной базы для работы нормальной этих портов, для привлечения инвестора не было. Ну, уже есть Слава закон богу. про морские порты. Так. Слава богу закон про морские порты, которые подал кабинет министров. И которые 10 лет не могли разглянуть в парламенте. Да, ну, то были предшествующие законы, а этот закон, который кабинет министров подал, он принят и президентом подписан. И я вам должен сказать, что уже согласно того, что этот закон сделан для того, чтобы пришел инвестор. Что такое инвестор? Не все ну, там понимают, что такое инвестор. Для порта, для порта это жизнь. Порт, если не имеет грузов, он жить не может. А для того, чтобы были грузы, для того, чтобы были рабочие места, для того, чтобы была заработная плата, для того, чтобы были отчисления в местный бюджет, для этого должен прийти инвестор, который должен прийти со своими грузами. И эти грузы дадут, естественно, экономическую отдачу. Но никто... Так вот, они уже появились, извините, я вас перебиваю. Они уже появились. На этой неделе уже приехали инвесторы, зная о том, что закон про морские порты принят, они уже приехали, побывали в Измаильском порту, побывали в Ренейском порту, побывали в Украинском Дунайском пароходстве. И я уверен в том, что второе дыхание эти предприятия морского нашего комплекса, морехозяйственного комплекса в придунайском регионе будет взято. Об этом говорил президент. На зустрічі, э, на э, нашому посланні, коли було послання президента, коли він виступав в Верховної Раді, ви пам'ятаєте на відкритті, якраз у портах і у морі комплексі один із основних питань був піднятий президентом. Так от в цьому контексті хотілося безперечно запитати, ми ж знаємо, які можуть бути інвестори є добросовісні, є недобросовісні. От і коли власне розглядався, був процес розгляду цього законопроекту, довго. Вже задали про те, що 10 років він ніяк не, не міг розглянутися по сесійній залі. Інвестор казали про те, що інвестор прийшов, щоб забрати порти, просто заробляти гроші і людей могли викинути на вулиці. В законі якось це прописано. Це тот, хто не знає суті, питання, і той, хто грає в політику. А производственники, то тобто портовики, вони не прості люди. Вони не візьмуть к себе і не заключать договор з тими, хто їм не дасть грузи. кто им не даст рабочие места и кто им не даст заработную плату для портовых рабочих. Он же должен заключить. Сейчас уже есть законодательная база. Инвестор боялся прийти. Почему боялся? Нет законодательной базы. Вы сегодня меня пригласили, заключил я договор с портом, а на завтра меня выкинули и все. Он вложил, купил новые краны, купил погрузчик. Я вам должен сказать, что, например, в Измаильском порту кран за 20 лет один единственный был приобретен. Поэтому а объемы а, увеличились. Мы туда сделали, э, в свое время сделали, уже при, э, как говорится, э, при нашей и Украине сделали 14,5 километров новых дорог. И это дало сразу подачу, то есть увеличение грузопотока на э, 30%. И естественно увеличение, пополнения в местный бюджет и так далее. Заработная плата докеров. Поэтому все это, когда мы говорим об инвесторах, кто-то из этого делает политику. Придут, купят, приватизируют, никто ничего не приватизирует. Я уже далеко не в первый раз подчеркиваю, что порты остаются государственными. И государственными, начиная от стратегических объектов порта, акватории, и я могу перечислять, как что это когда кто-то хочет перекрутить, да, во всем мире, мы взяли мировой опыт, во всем мире работают перегрузочные стивидорные компании, так называемые, работают частные. И что здесь плохого? Он пришел со своим грузом, он пришел, но переработка-то наша, зарплата наша, грузы наши, поэтому надо знать, что такое порт. Но самое главное, когда Обсуждает о порте тот, який является парикмахером, порт видел где-то на картинке, или що Бог його знає где? То, звісно же, йому объяснить, от ви сейчас купите, ви сейчас продадите, ви сейчас захватят, всі на улицу уйдут і так далі. Звичайно, от ну журналісти так і всі цікавить ціна питання. Ви сказали, що будуть збільшені відрахунки до місцевих бюджетів. Це відповідно розвиток інфраструктури, це освітлення вулиць, це газифікація сіл. А, чи дійсно реально увеличить надходження до місцевих бюджетів. Тому що в нас, як правило, говорять про децентралізацію ресурсів, так? Все Не -не -не. формується в Києві, а треба якось місцеві підсилити. Ні. Дело все в тому, що в местные бюджеты от портов поступає ну, основной основний налог, той налог, який мы говорим подоходний, от заработной платы. Это если есть рабочие места, если есть большая заработная плата то это, эти все отчисления идут в местный бюджет. Действительно, есть возможность сегодня, ну, э, будем говорить, решать социальные вопросы, социальные проблемы. Нам удалось за предыдущие э, годы, когда я вот был мажоритарщиком, нам удалось газифицировать там более 24 тысяч квартир. Э, нам удалось газифицировать э, 8 населенных пунктов. Нам удалось э, решить вопрос по воде, ну как живут, э, например, Килия находится. На, как говорится, у Дуная рядом опьют а э, техническую воду. Нормально. Поэтому это было э, 7-8 лет назад. Нам удалось сделать очистные сооружения, нам удалось э, дать воду в близлежащие села. То есть это все решалось. Но жюри, последние последние 5-6 лет, к великому сожалению, э, забыли, что это такое. Нам удалось сделать канал Дунай Черное море, там, где э, Пододвинули немножко румынскую сторону, потому что у них канал 140 километров, а у нас 7,5 километров. И флот, который идет в Румынию, пошел через наш канал. Уже 4,5 тысячи единиц флота прошли через наш канал. Это все то, что делалось в предыдущие годы. К великому сожалению, последние 5 лет, 6 лет даже, ничего не делать. И вот в Одесской области, как только приняли решение, что давайте сделаем, вот в прошлом году в... Октябре месяце, давайте сделаем народный бюджет, так называемый. Ну, все, по такое народный бюджет. <свят> ну, бюджет есть бюджет. Оказывается, не совсем так. Народный бюджет, когда мы начали встречаться с людьми и говорить, какие у вас вы видите первостепенные задачи для решения. Вот они и назвали все первостепенные. Сегодня 8000 дел, тех, которые надо сделать по Одесской области, это и стадионы, это и больницы, это медосмотры и так далее и тому подобное. Это все реальные позиции. А народный бюджет, например, это людина, яка працює в порту, сколько в ней зарплата? Это же и бюджет, фактически. Да. Ну, Она э... велика, невелика, средняя, чи ниже прожиткового минимума, чи да. больше? Ну, э, у нас портовики, э, это та категория людей, которые получали, ну, будем говорить, нормальную зарплату. Ну, не меньше, чем, допустим, чем получает кто-то э, другой. Поэтому это, с одной стороны... Ну, народный бюджет, да, да, с одной стороны, радостная вещь, а с другой стороны, э, там действительно не легкий, а тяжелый труд. Труд тот, который... Спокон веков, если вы помните, все время говорили портовые грузчики, рабочие. Сейчас, конечно, ситуация немножко другая, но все равно это очень тяжелый и опасный труд. Поэтому я сам 8,5 лет, как говорится, был начальником порта, знаю, что это такое. Поэтому все это нам нужно. Нам нужно сделать так, чтобы были грузы в порту. Если грузы в порту есть, начальник хороший. Значит, есть зарплата. Є сьогодні відчислення в бюджет, є робочі місця, Як тільки грузів немає, ну начальника треба кудись Борисович, На завершення нашої розмови то да буде ми ж тока почали. Ми вже маємо завершити. На жаль, ми дуже швидко бачите, як вам відпрацював. Дуже коротко. От придунайський регіон це мова компактного проживання багатьох національних меншин. І да. те питання, яке зараз стоїть гостро в парламенті і поза парламентом, питання мови. Для них это важно, чтобы они могли общаться, если не украинской, то российской. Для этого более чем важно. Для этого крайне необходимо. И я же говорю, что вот я все эти годы, которые был мажоритарщиком, ну просто не было ни одного приема, чтобы когда вы нам дадите возможность говорить на своем родном языке, переписываться, допустим. Ну, там есть села, которые только молдавские, село только болгарское, гагаузское село. Там люди говорят, э, приезжаешь э, э, в школу, там, допустим, есть село Озерное, там э, э, село Большое, 6 тысяч э, э, жителей, э, школа 1100 человек. человек, больше половины говорят на молдавском, молдавское село, это нормально, нормально. Ну вот когда ты им привез там... Больше тысячи учебников на украинском языке, почему? Потому что им этого не хватало. Но вопрос не в этом, вопрос это действительно вопрос очень болезненный. И когда э, в 96-м году я был участником принятия Конституции в статье 10, мы действительно подчеркнули, что русский язык, он является одним из, э, как говорится, тоже тех языков, которые можно было бы, допустим, вроде бы и не трогать, но... Это крайне необходимо. Разумеется. Русский язык у них тот язык о общении. Украинские они знают очень слабо, но слава богу, сегодня украинские школы есть, учатся и будет э, все нормально. Поэтому, отвечая на ваш вопрос, э, при, э, проблема русского языка, да, действительно, в Придунайском регионе, да, действительно, в Бессарабии стоит. Да, действительно, она очень болезненная. Поэтому собрали уже сотни тысяч подписей, чтобы законопроект, который был подан э, Верховную Раду Языковой, чтобы он э, был принят и с просьбой, чтобы президент его подписал. зрозуміло. Дякую вам за те, что нашли возможность прийти до нас. Я нагадаю, что это была «Точка зору» Юрия Крука, народного депутата Украины. Залишайтесь на парламентском телеканале Рада, адже мы робимо політику зрозумілою.